Скажи спасибо перед сном за то, что ты имеешь дом, за то, что есть чего поесть, за то, что есть куда присесть, за то, что у тебя есть друг, за то, что верен твой супруг. А если друга мужа нет, тогда за то, что видишь свет. Чтоб видеть свет, нужны глаза и слух, чтоб слышать голоса. Глаза на месте, есть и слух. Скажи спасибо, что я глух. Еще спасибо двум ногам, что ходят всюду, тут и там. Есть люди, что живут без них. Ну что, счастливчик, ты притих? Я соглашусь, что есть бардак, что в жизни много не так. Но все же ты подумай, здесь, цени, что есть, сейчас и здесь. Прежде чем ложиться спать.